Je voudrais vous parler aujourd'hui d'un prophète qu'un certain nombre d'entre vous connaissent, c'est Jean Vanier. Сегодня я хотел бы вам рассказать об одном пророке, которого, я не сомневаюсь, многие из вас уже знают, Жан Ванье. Jean Vanier est mort cette année, il y a quelques mois. Жан Ванье скончался в этом году несколько месяцев назад. Donc pour moi, c'est aussi l'occasion de célébrer sa mémoire, en reconnaissance pour tout le patrimoine spirituel qu'il nous a donné. Поэтому для меня это также возможность почтить его память в благодарность с признанием за все то наследие, которое он нам оставил. Nos rencontres tournent autour du thème de la dignité humaine. Наши встречи проходят вокруг темы достоинства. Et lorsque on parle de dignité, on peut penser d'abord à des termes comme valeur, grandeur, intégrité, autonomie. И когда мы говорим о достоинстве, в первую очередь можно подумать о ряде сильных слов, такие как ценность, величие, проникновенность, Intégrité. Внутреннее измерение, автономия. Mais nous savons aussi que la vie humaine est marquée par la fragilité, la dépendance, le manque, le handicap. Но мы также знаем, что в жизни есть место для хрупкости, зависимости, слабости, болезней. Et donc, notre réflexe, certainement, c'est de se dire il faut défendre aussi et de manière inconditionnelle la dignité de ces personnes fragiles. И наша мысль идет в том направлении, что, конечно, столь же решительно нужно отстаивать и защищать достоинство хрупких людей, хрупкости. Et d'une certaine manière, le sentiment qu'il faut peut-être faire un effort particulier pour reconnaître la dignité et défendre la dignité de ces personnes fragiles. И есть такое чувство, что необходимо усилия для того, чтобы открыть и защищать то достоинство, которое мы открываем в особо уязвимых людях. Mais il y a aussi, il y a aussi, et depuis longtemps dans le christianisme notamment, une reconnaissance de la dignité particulière des personnes fragiles. Но в то же время, уже давно, и в частности в христианстве, есть понимание о присутствии особого признания достоинства хрупких, уязвимых людей. Et nous qui sommes familiers de l'Évangile, nous savons que cette dignité particulière des pauvres, des petits, des malades, de tous ceux qui sont fragiles ou exclus, elle est proclamée par Jésus et manifestée dans l'Évangile. И мы, которым хорошо знакомы евангельские тексты, знаем о присутствии этого достоинства малых, хрупких, больных, которое явлено и защищаемо Христом. Et Jésus, à bien des reprises, proclame et célèbre cette dignité en montrant que ces pauvres et ces petits sont les premiers qui accueillent le royaume. И Христос не раз говорит о восхвалении достоинства этих малых, которые первыми войдут в Царство Небесное. Et à la suite de Jésus, les saints dans l'Église. И которые вслед за Христом входят как святые в Царство. Voilà. Et le témoignage des saints qui ont aimé les pauvres et ont reconnu particulièrement leur dignité. Свидетельство тех святых, которые особое внимание уделяли уязвимым и признавали их достоинство. Marguerite Léna nous a parlé de Pascal, un philosophe de l'époque de Louis XIV. Маргарит Лена говорила нам о Блезе Паскале, этом философе эпохи Людовика XIV. Dans cette époque,
qui est une époque de grand renouveau spirituel et en même temps une époque, le XVIIe siècle, très sensible à la grandeur humaine, politique, militaire. Это эпоха, которая соединяла в себе духовное обновление и также возвеличивание человека, военное, политическое. Les saints et les théologiens et les prédicateurs ont pu aussi mettre en valeur ce que le grand Bossuet, un grand prédicateur, appelait l'éminente dignité des pauvres. И великие святые, богословы, проповедники, в частности Боссюэ, которого также можно назвать великим проповедником эпохи, говорили о... L'éminente dignité des pauvres. Да, говорили об особенном достоинстве бедных. Il y a dans un sermon sur l'éminente dignité des pauvres, Bossuet dit « Les riches étaient des étrangers, le service des pauvres les naturalise. » В одной из проповедей Боссюэ говорит, богатые были чужеземцами, и естественность бедности, Le service des pauvres les и naturalise. служение бедным возвращает им естественное состояние. Voilà. Oui, les naturalistes leur donnent la... Oui. Дает им, да, гражданство. Гражданство. C'est très moderne comme expression. Et Saint Vincent de Paul, le grand Saint Vincent de Paul, va plus loin. Il ne parle plus du service des pauvres. Il dit « Les pauvres sont nos maîtres ». И святой Винсент де Поль идет даже дальше и говорит, что бедные наши учителя. Et il dit, dans cette phrase, il dit « Parfois, ils n'ont presque pas figure humaine, mais pourtant, ils sont nos maîtres. » Иногда нам даже трудно уловить их человеческий облик, и тем не менее они являются нашими учителями. La semaine dernière, avec mon diocèse, j'étais avec plus de 500 pèlerins de mon diocèse, j'étais à Lourdes. На прошлой неделе вместе с моей епархией, с около 500 паломников, мы вместе посетили Лурд. Lourdes est un sanctuaire marial comme il y en a des milliers dans le monde. Лурд – это место, посвященное Богородице, одно из мест, которых тысячи по всему миру. Mais à Lourdes, il n'y a pas simplement la vénération de la Vierge Marie au cœur du pèlerinage, il y a la présence des malades. C'est le seul endroit. Но помимо почитания Богородицы, в центре, в Лурде, также находится служение больным, и это делает это место уникальным. Et ce sont les malades qui créent véritablement la communion des pèlerins à Lourdes sous le manteau de la Vierge Marie. И именно больные составляют, подготавливают сущность того причастия, которое происходит под покровом Богородицы в Лурде. Je vous recommande de voir ce film qui s'appelle Lourdes. C'est possible, tu en parleras. Un film récent qui est magnifique. Lourdes. Рекомендую вам посмотреть фильм, который недавно вышел и так и называется «Лурд». Это удивительный фильм. Vous verrez l'éminente dignité des malades et des handicapés. Вы увидите высочайшее достоинство бедных и des malades, страждущих. des souffrants, oui. Et comment les personnes qui les approchent grandissent. И как люди, которые к ним приближаются, начинают возрастать сами по себе. Et comment les pèlerins qui entourent les malades font un seul corps avec eux. Un seul corps. И как больные, которые обступают паломников, составляют с ними одну плоть.
La personne fragile et malade a le charisme de faire émerger en l'autre le meilleur de lui-même. Хрупкие и больные обладают харизмой, способностью проявлять то лучшее, что есть в других людях. C'est aussi notre expérience devant un être tout fragile qu'est un enfant. Это тот же опыт, который мы переживаем, когда сталкиваемся с хрупкостью ребенка. Devant la fragilité d'un enfant, tous, chacun d'entre nous, le meilleur de nous-mêmes vient à la surface et s'exprime. Перед хрупкостью ребенка каждый из нас, когда оказывается, в нем внезапно проявляется то лучшее, что в нем есть. La tendresse, l'attention, la joie, Нежность, внимание, радость, l'émerveillement. удивление. De cela, Jean Vanier a été un témoin particulier. И особым свидетелем этого является, конечно, Жан Ванье. Il est un prophète de la dignité, de la fragilité humaine. Он пророк достоинства человеческой хрупкости. Je dis de la dignité, de la fragilité humaine, car la fragilité est le patrimoine de toute personne humaine. Я говорю достоинство человеческой хрупкости, потому что хрупкость – это наследие каждого из нас, присуще каждому. Jean Vanier en a lui-même fait l'expérience. И сам Жан Ванье пережил такой опыт. Il est intéressant d'abord de rappeler les 3 étapes de la vie de Jean Vanier. Стоит поэтому вначале обратиться к 3 этапам жизни Жана Ванье. Jean Vanier n'est pas né dans n'importe quelle famille, il était le fils du gouverneur général du Canada, c'est-à-dire du chef d'État du Canada. Он родился не в случайной семье, он был сыном губернатора Канады, то есть по сути сыном премьер-министра, главного человека в стране. Oui, le président en fait, le chef de l'État. Президент. Glava, oui, président. Il est dans sa famille, on fait carrière. И в его семье было свойственно строить карьеру. Alors il est entré dans la marine militaire du Canada. Поэтому он поступил на флот канадский. Et dans ce début de carrière, comme jeune officier, il a éprouvé les valeurs de la gloire, de la reconnaissance, du statut, la gloire et du statut. И в качестве молодого офицера он пережил славу, особый статус, особое большое достоинство. Voilà. Et il en a été très vite insatisfait. И в скорости он разочаровался в этом. Il a voulu chercher ensuite la connaissance et la sagesse. Он хотел затем обратиться к поиску знания и мудрости. Alors il a quitté la marine, il a fait des études de philosophie très poussées et il a enseigné la philosophie à l'université. Он покинул флот, поступил на философский, занимался углубленным изучением философии и затем преподавал ее. En étudiant Aristote, il a découvert cette phrase: celui qui n'est pas aimé cherche à être admiré. И изучая Аристотеля, он наткнулся на такую фразу, что тот, кто не любим, стремится к тому, чтобы им восхищались. Et très vite, il a été insatisfait par la seule recherche de la connaissance. И в скорости, опять-таки, ему стало недостаточно. Он разочаровался лишь в том, чтобы сосредотачиваться исключительно на знании. La providence de Dieu lui a fait rencontrer un père dominicain, nous sommes ici chez les dominicains, un père dominicain qui avait choisi de vivre au milieu de personnes handicapées. И Божье провидение сделало так, что он повстречал доминиканца, и важно об этом сказать здесь, в доминиканской обители в Киеве. Этот доминиканец жил среди бедных.
Et je dois préciser, vivre avec des personnes non pas handicapées, mais ayant un handicap. И он жил, и это важно подчеркнуть, не с людьми, handicapés, Qui ont un handicap. да, C'est, спасибо, Андрей. ouais. Je ne sais pas comment ça peut être Да-да-да. traduit. Людей не инвалиды, но которым присуща Oui. некая Pour форма montrer инвалидности. la deuxième formule, là, люди, которые имеют handicap, que le handicap n'est pas leur condition profonde et Да, première. что инвалидность это не не та première первая сущность, identité. которая их определяет, не является их идентичностью. Et Jean Vanier parlera toujours des personnes ayant un handicap. И он всегда Toujours, будет говорить именно в таком выражении люди, у которых имеется инвалидность. Et Jean Vanier est venu rejoindre une communauté de personnes ayant un handicap. Et là, il a trouvé, je ne sais pas comment on dit en russe, son port d'attache. И он стал жить в одной из общин с такими людьми, и здесь обрел свой родной дом, Родной дом. пристанище. Voilà. Et donc, dans son pèlerinage de conversion, il est passé de la gloire à la connaissance et de la connaissance à la communion. И в своем паломничестве обращения он прошел от славы к знанию и от знания к сопричастию. Et à partir de cette expérience, donc nous savons, beaucoup d'entre nous savent qu'il a fondé plus de 300, enfin, il y a plus de 300 communautés qu'il a appelées arches, qui ont été fondées. И как мы знаем, плодом этого его пути стало основание и открытие свыше 300 домов, которые он называл ковчегами, арш по всему миру. Après le pèlerinage de Jean Vanier, je voudrais parler de son témoignage. И помимо его паломничества, я хочу говорить также о его свидетельстве. En vivant avec les personnes fragiles, Jean Vanier a été ramené à sa propre fragilité. Проживая жизнь с хрупкими людьми, он пришел к открытию собственной хрупкости. Il n'est pas venu vivre avec les personnes fragiles pour les servir, mais pour vivre avec elles. Он пришел к ним не для того, чтобы им служить, а чтобы разделять жизнь. Et ces personnes fragiles, il en a reçu la révélation du primat de la communion sur toutes les autres valeurs. И именно от них он открыл, ему пришло откровение примата, высшей ценности причастия по отношению ко всему остальному. Et ces personnes lui ont montré que la dignité humaine n'était pas un statut à reconnaître, mais voilà, que la dignité de ces personnes fragiles ne devait pas d'abord être reconnue comme un statut, mais comme un lieu de rayonnement et de fécondité. И эти люди позволили ему открыть, что признание их достоинства сводится не к признанию некоторого статуса, а к открытию пространства плодотворного и de rayonnement. И освещения, проявления света. Il a écrit beaucoup de livres pour témoigner de son expérience. Je pense à 2 livres. Toute personne est une histoire sacrée. Он написал целый ряд книг для того, чтобы поделиться этим опытом. И я, в частности, думаю о 2 из этих книгах. Первая – это «Всякий человек». Священная история. Это «Дорога до дому» в украинском перекладе.
C'est ça, c'est le même. Voilà. Et le mot histoire est très importante. И тут очень важно слово «история». Quand Jean Vanier témoigne, il raconte des histoires. Когда он свидетельствует, по сути, он рассказывает истории. Il dit, quand Claudia est venue habiter dans notre communauté, elle était comme ça, et elle s'est transformée, et elle nous a transformés. Он рассказывает, когда Клаудия пришла жить в нашу общину, она изменилась, и она нас изменила, и таким образом все. Et quand Fabio est venu avec nous pour voir le pape, eh bien, le pape a commencé un discours, le pape Jean-Paul II, et puis Fabio a fait comme ça, et puis le pape a arrêté son discours, et Fabio est allé embrasser le pape pour lui montrer que les discours, c'est pas l'important, c'est la communion. И когда Фабио вместе с нами поехал к папе, и Иоанн Павел II начал читать речь, и Фабио начал делать рукой такой жест, и папа посмотрел, остановился, и Фабио в этот момент подошел к папе, обнял его и тем самым показал, что на речах все не останавливается. Главное это объятие, это сопричастность. Voilà, donc des récits, de l'histoire, la dignité de la personne s'inscrit dans une histoire. On n'a pas simplement à la graver dans le marbre, elle s'inscrit dans une histoire, et une histoire sacrée de chacun. Именно рассказы, свидетельства помогают проявить достоинство как то, что вписано в историю, что это не просто что-то абстрактное, но она вписана в судьбу каждого. Le deuxième livre qui pour moi est important, enfin il y en a beaucoup, c'est Accueillir notre humanité. Вторая важная книга для меня – это «Принимать нашу человечность». Accueillir notre humanité. Et la vie avec les personnes fragiles, pour Jean Vanier, a été l'occasion de mieux comprendre l'itinéraire d'une personne et son propre, vers la vraie liberté. И жизнь с хрупкими людьми помогла ему открыть важность пути, маршрута, следования, который каждый человек совершает к своей свободе. Car la dignité est une vocation à la liberté. Потому что достоинство – это призвание к свободе. Et la vraie liberté est une liberté libérée. И настоящая свобода – это освобожденная свобода. Et la vraie libération est une libération intérieure. А истинное освобождение – это внутреннее освобождение. Et dans ses ouvrages, Jean Vanier, à partir de son expérience partagée, donne les étapes d'une vie, de toute vie humaine, les étapes de toute vie humaine vers la liberté. И в своих книгах Жан Ванье дает очерк этапов, которые человек проходит, следуя к своей свободе. Au fond, chacune de nos vies est une vie qui passe de l'exil à l'exode, ou à la liberté par l'exode. По сути, жизнь каждого – это жизнь, которая начинается из… Exil. Нет, из… Exil à Babylone. Изгнание и следует к исходу. Exil, exode. L'exil est négatif, l'exode est positif. Изгнание как негативный образ и исход как позитивный. Dans l'enfance, l'enfant a besoin d'amour et de sécurité, évidemment. В детстве ребенок нуждается в любви и надежности. Mais il ne reçoit jamais assez d'amour ou de sécurité. Но никогда не получает достаточного количества любви или надежности. Et Jean Vanier a eu beaucoup le sens des blessures de l'enfance. И Жан Ванье очень был всегда чуток к ранимости детства. Du déficit d'amour
donné ou d'amour reçu, ou soit dans le don de l'amour, soit dans la capacité à recevoir l'amour. И всегда остро чувствовал нехватку той любви, которая получаема, или неспособность принятия любви. Et dans l'enfance, souvent grandit le sentiment, le désir bien sûr d'être aimé et de mériter un amour qu'on a du mal à recevoir. И в детстве возникает это желание любви, которую с одной стороны хочется обрести, а с другой стороны есть сложность в том, чтобы ее принимать. Et donc on veut prouver qu'on est digne d'amour. То есть мы хотим доказать, что мы достойны любви. Alors s'il y a de trop grandes blessures, un trop grand déficit d'amour, l'enfant s'enferme, se protège. Если раны очень глубокие, если дефицит любви очень большой, то ребенок закрывается, изолируется. Ou sans ça, encore une fois, il veut prouver qu'il est comme on veut qu'il soit, pour être reconnu. Опять-таки, он хочет доказать, что он такой, как от него ожидают, что он хочет доказать, на что он способен. C'est-à-dire la difficulté à vivre, à recevoir un amour qui devrait être inconditionnel. То есть есть сложность в том, чтобы принимать любовь, которая должна быть безусловной. D'où une insécurité et une difficulté à être ensuite, à être soi-même. Которая порождает состояние обратное безопасности, то есть неуверенности, из-за которой потом возникает сложность, что значит быть самим собой. Et le désir fréquent de prouver qu'on est aimable, de prouver qu'on est quelqu'un de bien. Отсюда часто возникает то, что можно назвать стремлением показать, что мы можем быть любимыми, что мы хорошие. Et il y a cette insécurité profonde qui fait que l'homme a besoin de lieux où il puisse se sentir en sécurité. То есть есть внутренняя открытость опасности, риску, откуда, как ответ, возникает желание обрести безопасность. Un lieu où il peut être lui-même, un lieu d'appartenance, un lieu d'appartenance. Место, где человек может быть самим собой и может принадлежать чему-то. Bien sûr, la famille, mais aussi après une communauté, un lieu où on a suffisamment de sécurité pour pouvoir être soi-même et aller vers les autres. Так формируется желание принадлежать семье, принадлежать общине, то есть принадлежать тому пространству, где мы можем быть самими собой и следовать дальше. Un lieu où on peut être reconnu comme ayant une histoire digne et sacrée. Место, где мы можем признать, что обладаем достойной и сакральной, освященной историей. Et on voit que la dignité de la personne humaine, dans ses fragilités, n'est jamais une dignité individualiste. Elle doit toujours être prise dans un corps, dans une communauté. И мы открываем, что истинное достоинство никогда не бывает индивидуальным. Оно нуждается в том, чтобы воплотиться в какой-то общине, в общности. Jean Vanier parle souvent de la communauté. Поэтому Жан Ванье часто говорит об общине. Sous bien des formes. Évidemment, il y a des communautés de l'Arche où vivent ensemble des personnes valides et des personnes ayant un handicap. О разных формах общины. В частности, конечно же, он много говорит об Арш, эти общины, где живут рядом люди с инвалидностью и люди без нее. Voilà. Mais toute vraie communauté est nécessaire à la vie humaine. Но всякая община является чем-то фундаментальным для жизни человека. La communauté a des règles pour délimiter, pour former un espace suffisamment
sûrs, ordonnés, У, pour permettre la liberté. у dans общины, у sécurité. всякой общины есть правила, которые позволяют очертить пространство, в рамках которого осуществляется свобода каждого. L'expérience de Jean Vanier dans la communauté, c'est que pour reconnaître la dignité de l'autre dans ses fragilités, il faut reconnaître ses propres fragilités. И опыт Жана Ванье в общинной жизни привел его к пониманию того, для того, чтобы признать достоинство в хрупких, нужно признать свою собственную хрупкость. Donc, la reconnaissance de la dignité de l'autre ne se fait jamais de haut en bas. То есть признание достоинства другого никогда не происходит сверху вниз. Elle se fait dans la reconnaissance de nos communes fragilités. Оно происходит в признании наших общих хрупкостей и уязвимостей. Et alors, pour cela, oui, je vais citer Jean Vanier là. Pour nous tenir aux côtés des personnes fragiles ou exclues, Цитирую Жана Ванье. Для того, чтобы нам держаться рядом с хрупкими или исключенными людьми, il faut être libéré de nos besoins de succès, de pouvoir et d'admiration. мы должны освободиться от нашего стремления к власти, успеху и к тому, чтобы к восхищению. Nous avons aussi Чтобы besoin, нами восхищались. nous avons aussi besoin d'être libérés des blessures du passé Мы также должны освободиться от ран прошлого, qui souvent gouvernent nos vies et nous coupent des autres. которые часто властвуют над нашей жизнями и отрезают нас от других. Jean Vanier explique que ce sont les personnes fragiles qui l'ont aidé à faire ce chemin de libération. И Жан Ванье говорит, что это именно уязвимые люди помогли ему пройти этот путь освобождения. Les personnes ayant un handicap n'ont pas d'accès au pouvoir ou à la connaissance. Люди с инвалидностью не имеют доступа к власти или к знанию. Alors, elles vont directement à l'essentiel, à la plus haute valeur qui est la communion. Поэтому они идут сразу к главному, к центральному, к главной ценности, какой является причастие. Et elles peuvent aider, comme elles l'ont fait pour Jean Vanier, elles peuvent aider à passer du chaos au cosmos. И они могут помочь, как это было в случае Жана Ванье, перейти от хаоса к космосу. Le chaos, c'est l'orgueil, la solitude, Хаос – это гордыня, одиночество, c'est l'exil. это изгнание. Le cosmos, c'est le monde renouvelé par la communion. А космос – это мир, обновленный причастием, сопричастностью. Dans les communautés de l'Arche, il y a le cosmos, vous savez, il y a un lieu particulier où on passe du chaos au cosmos, c'est la liturgie. Вы знаете, есть определенное пространство, в котором происходит переход от хаоса к космосу. La liturgie Это литургия. nous ramène de l'exil pour nous unifier et le monde renouvelé par le Christ vient nous transformer et nous devenons un cosmos, un monde ordonné, un monde selon Dieu. Литургия возвращает нас из изгнания, объединяет нас с другими и возвращает порядок в нашу жизнь, в этот обновленный мир. Et donc dans les communautés de l'Arche, la célébration, la fête, pas simplement liturgique, est très importante. И поэтому в общинах Арш так важна
не только даже сама по себе литургия, но любые формы службы и празднования. Et je cite aussi un troisième livre de Jean Vanier qui est La communauté, lieu du pardon et de la fête. И поэтому я хочу также обратиться к третьей книге Жана Ванье «Община. Место lieu de La communion. место причастия и празднования». Voilà. Причастие pas au sens seulement eucharistique, mais au sens Сопричастие, koinonia, то есть oui. не в узком Сообщество. даже понимании литургическом, а сопричастности. Le pardon est très important, bien sûr, puisque la valeur centrale d'une communauté, c'est la communion. И очень важно в этой связи прощение, потому что центральная фигура это причастие. L'activité, donc le geste le plus urgent lorsque cette communion est blessée, c'est le pardon. И самый важный жест в этой общине, когда она уязвима, это прощение. Et le pardon est toujours l'occasion d'une fête, d'une célébration. И прощение всегда становится основанием для праздника и для совершения служебного какого-то события. La fête a le rôle, enfin si on peut dire, la fête a la grâce de montrer que chacun est précieux et que chacun est une joie pour les autres. В празднике содержится милость показать каждому, что он важен и что в нем заключена радость для ближнего. Et que personne ne peut être laissé seul. Что никто не может быть оставлен одиноким. Voilà quelques éléments de la spiritualité de Jean Vanier et des communautés de l'Arche. Вот несколько элементов, составляющих духовность Арш и жизни самого Жана Ванье. Pour terminer, il me semble qu'on peut recueillir pour notre société le témoignage de Jean Vanier et des communautés de l'Arche. И в конце я бы хотел сказать то, что мне кажется является важным для нашего опыта, который мы можем почерпнуть из свидетельства общин Жана Ванье. Évidemment, notre pacte social doit s'appuyer sur des déclarations importantes des droits et de la dignité de l'homme. Конечно же, наш социальный договор должен опираться на важные заявления о достоинстве и правах человека. On nous a, bien sûr, nous avons évoqué les jours derniers la Déclaration universelle des droits de l'homme, Мы обращались к универсальной декларации прав человека, qui est notre patrimoine commun. которая является нашим общим достоянием. Elle a été précédée par bien d'autres déclarations, notamment à la fin du XVIIIe siècle, en France, aux États-Unis d'Amérique. Ей предшествовали целый ряд других деклараций, в частности в XVIII веке во Франции, потом в Штатах. Tout cela est très important et ces déclarations commencent toujours par déclarer la dignité de la personne humaine. И все это очень важно. И эти декларации всегда начинают с того, что декларируют достоинство человеческой жизни. La démocratie et l'état de droit suppose la dignité, l'égalité et la liberté de tout homme. Демократия и правовое государство предполагают достоинство, свободу и равенство всех людей. C'est nécessaire pour que la société soit véritablement une société humaine et démocratique. Это необходимо для того, чтобы общество было по-настоящему демократическим и открытым. Mais il ne suffit pas d'inscrire cette dignité et ces principes dans l'ordre constitutionnel.
Но мало того, чтобы вписать эту идею достоинства в конституционный порядок жизни общества. Et il faut l'inscrire dans la vie. Его нужно вписать в жизнь. Pas simplement dans les lois, mais dans la vie. Не только в законы, но и в жизнь. Or, dans une mentalité sociale qui met au premier plan la performance, Но в господствующем сознании современном, где доминирует результат, la performance physique, technique, financière, результат физический, экономический, финансовый, intellectuelle aussi, интеллектуальный, il est très important de reconnaître la dignité particulière et même prophétique et créatrice des personnes fragiles. Еще более важно признавать достоинство уязвимых людей, которые обретают черты пророческие Et créatrice. и творческие. Voilà. De reconnaître leur place particulièrement humanisante, alors qu'on pourrait dire que notre humanité est comme blessée ou amoindrie par les personnes ayant un handicap. Столь важен тот опыт, который можно назвать опытом очеловечивания, возвращения человечности, в отличие от того, что часто их присутствие воспринимается как то, что ограничивает или принижает планку. Et une société ne sera vraiment humaine que si elle n'est pas simplement au service des personnes exclues et fragiles, mais elle reconnaît leur éminente dignité. И мало думать того, что общество призвано быть на служении у таких людей. Оно призвано к тому, чтобы открывать высшую природу их достоинства. Jean Vanier a fait l'expérience de ce que saint Vincent de Paul disait, les pauvres sont nos maîtres. Можно сказать, что Жан Ванье по-настоящему пережил те слова, которые мы цитировали в начале, о том, что, слова святого Винсента де Поля, о том, что бедные являются нашими учителями. Car ils nous font quitter le désir de dominer, de maîtriser et d'être admirés. Они освобождают нас от желания властвовать, контролировать, от желания, чтобы нами восхищались. Pour nous centrer sur l'essentiel d'une vie humaine qui est dans la rencontre et la communion. И возвращают нас к тому, что призвано быть центральным в нашей жизни – встреча и сопричастность. Ils nous redisent ce que, Marguerite, je vais essayer de retrouver les mots du Concile Vatican II, la personne humaine ne se trouve elle-même que dans le don désintéressé de soi-même. La personne humaine ne se trouve, ne se comprend, ne se réalise aussi. Они возвращают нас к тем словам, которые вошли в текст Второго Ватиканского собора о том, что личность человека реализует себя dans le don désintéressé de soi-même. В даре, утрачивающем интерес к самому себе. Et voilà. Et l'éminente dignité des personnes fragiles nous redit que nous sommes faits les uns pour les autres. Высшее достоинство уязвимых людей возвращает нас к тому, что мы созданы друг для друга. Que nous sommes faits pour nous faire vivre les uns les autres. Nous faire vivre les uns Мы les autres. созданы, что мы созданы для того, чтобы порождать жизнь друг в друге. Et que de cette communion
nous vivrons dans l'éternité. И что именно это сопричастие ведет нас к тому, чтобы жить в вечности. Voilà, merci de votre écoute. Спасибо за ваше внимание. Merci beaucoup. Merci. Я очень взволнован тем, что мы сейчас услышали не только в размышлении, в рассказе, но и в свидетельстве владыки Дидье. И у меня перед глазами, как мы были вместе в ковчеге у Жана Ванье в декабре 2013 года. Вот прямо с Киевского Майдана в 20-х числах мне удалось на несколько дней прилететь, и благодаря возможности мы были вместе, слушали толкование Жана Ванье Евангелия от Иоанна, молились вместе, видели эту сопричастность, о которой ты говоришь. И я очень рад, что сегодня на нашей встрече к участникам летнего института присоединились киевские участники группы «Вера и свет», Foi Lumière, и с нами капеллан этой киевской группы, отец Тома. И перед тем, как дать слово отцу, я хотел также сказать, что прямо здесь с нами люди, которые по-настоящему полюбили детей надежды. Это дети, которые пострадали в той или иной форме от войны, которая идет уже 6-й год в нашей стране. И позвольте от всех присутствующих подарить владыке Дидье календарь с лицами, фотографиями тех людей, которые больше всего... Мне кажется, что у нашего докладчика есть, вот мы все это сейчас почувствовали, удивительная способность, с одной стороны, рассказать, осмыслить этот опыт, а с другой стороны, все время держать в перспективе вот этот приоритет сопричастности, вот этой способности обнять другого и мыслью, и всем существом. Слово отцу Фоме. У нас в Києві є дві спільноти «Віра і світло». Я являюся капеланом однієї з них. Я мав щастя і благословення в своєму житті неодноразово бачитися з Жаном Ваньє в Україні, за кордоном. Остання така зворушлива зустріч була в Тролі, у Франції, там, де народилися в Лярчі. І це було 2 роки тому, і це була ідея Жана Ваньє робити зустріч спільнот з України і з Росії під час війни. І це було щось дуже таке особливе і надзвичайне. І я дякую вам, владико, за ваше ділення. Ви більше говорили про Жана Ваньє і про його досвід. В мене питання, я би хотів почути ваш особистий досвід стосунків з людьми з особливими потребами. Як це змінило, можливо, змінило ваш світогляд, ваше служіння, бо коли говорити про себе, про наших священників, капеланів, це дуже міняє стосунок з людьми з особливими потребами. Він тебе якось так, знаєте, ставить на одному рівні з людьми, з тими, які дуже часто залишалися відкинені суспільством і церквою навіть. Бо для священника, може більше для, так скажу, даруйте, для єпископа, є спокусою бути трохи так на п'єдесталі, знаєте. А от стосунок з людьми з особливими потребами, він тебе з того п'єдесталу знімає трохи. Дякую. Когда я был настоятель прихода, Foi et Lumière, Foi et Вера и свет, была одна группа в приходе, и когда я встречался с этой группой, это была моя радость. Одна из моих больших, лучших радостей в пастырской жизни. Потому что там столько простоты, столько... так что вот я почувствовал, что
я был священник для других, и что я делил ту самую человеческую природу. Et voilà, et donc je continue en français parce que aussi j'ai mieux compris l'aspect sacramentel du ministère pastoral. Это позволило мне также лучше понять служение пасторское как таинство. Parce que le prêtre ou l'évêque est aussi a une présence sacramentelle. Il n'est pas simplement l'homme qui célèbre les sacrements. Потому что священник и епископ это также человек, который особым образом ощущает или привносит таинство. То есть это не то, что он просто служит разные таинства. Car comme les personnes qui ont un handicap ne sont pas d'abord dans le discours, ils sont dans la rencontre, y compris le toucher. Потому что как люди с инвалидностью, они в первую очередь открывают себя не через речи, а через встречу, через прикосновение. Et comme je disais tout à l'heure, ils aiment faire corps avec ceux qu'ils rencontrent. Et ils ont une manière particulière, une sensibilité particulière envers la présence sacramentelle des prêtres et des évêques. Как я говорил, для этих людей очень важна плотское присутствие, то есть воплощенность. И поэтому они настолько чувствительны к воплощенности таинств и особым образом чувствуют также воплощенность священника в его служении. Voilà. Et donc, oui, à Lourdes, lors de notre pèlerinage la semaine dernière, il y avait tout un groupe dans notre pèlerinage de personnes ayant un handicap mental. На прошлой неделе, когда мы совершали паломничество в Лурд, в нашей группе была целая группа людей, у которых была инвалидность умственная. Et j'ai déjeuné avec eux un jour. И я разделил с ними одну из трапез. Il était très difficile d'arriver à table parce qu'ils m'ont saisi. Было очень сложно дойти до стола, потому что они меня захватили. Mais je pense que cela correspond à une sensibilité spirituelle particulière. И мне кажется, что это напрямую связано с особой чувствительностью духовной. Ils ont compris que le ministère des serviteurs de Dieu, prêtres, évêques, était un ministère non pas fonctionnel, mais sacramentel. Они сразу чувствуют, что призвание служения слуг Божьих – это не институциональная вещь, но что-то духовное доверено. Voilà. Un petit свидетельство, маленькое свидетельство. Вы сказали такую фразу, которая мне очень понравилась, относительно того, что достоинство оно реализуется не индивидуально, а именно в общине. Ну вот противоставление вот этого индивидуализма и общинности, как реализации ипостасного, персонального единения всех людей. Могли бы вы немного об этом рассказать? Je pense que c'est notre expérience à tous. La loi de la vie, c'est que l'accès à l'universel se fait par le particulier.
Я думаю, что это опыт, который все мы разделяем, о том, что закон жизни состоит в том, что к универсальному мы приходим через конкретное, через уникальное. Et le particulier se vit dans le communautaire. А это конкретное переживается в общинном. Donc la vie est toujours un dialogue à 3 dimensions. Жизнь — это всегда диалог 3 измерений. Tous, un seul et quelques-uns. Все единственные и избранные, некоторые. Nous avons besoin de lieux privilégiés où se réalise jour après jour notre vocation à être en communion. Мы нуждаемся в привилегированном месте, где изо дня в день воплощается наше призвание, notre vocation, Призвание. да, Ouais, наше призвание. призвание. Et à travers cela, nous grandissons comme personnes individuelles, Через это мы растем как личности, et nous sommes ouverts à la rencontre en dehors de la communauté et ouverts à l'universel. и мы открываемся к возможности встречи вне общины, к универсальной встрече. Pour moi, l'évangile, encore une fois, la vie publique de Jésus est une illustration de ces 3 dimensions. И для меня, опять-таки, если вернуться к Евангелию, публичная жизнь Христа – это иллюстрация единства этих 3 измерений. Jésus est unique dans sa relation au Père, dont il reçoit tout, comme unique. Иисус уникален, единственный получает этот опыт связи с Отцом. Il vit sa vie de chaque jour dans une petite communauté qu'il a rassemblée. Он проживает свою ежедневную жизнь в общине, которую собрал. Et il est absolument disponible à toute rencontre imprévue. И он абсолютно открыт ко всякой неожиданной встрече. Et il est capable, on le sent dans l'Évangile, toute rencontre qu'il fait, il dit à l'autre, tu es en ce moment la personne la plus importante pour moi. И мы чувствуем, что во всякой встрече слова, с которыми он обращается, в них звучит этот мотив. Ты сейчас, стоящий передо мной, самый важный для меня человек. Et il ne le fait que parce qu'il a l'expérience d'être, voilà, aimé du Père comme unique et vivant jour après jour aussi parmi des frères. И сила этого обращения возможна благодаря тому, что он переживает опыт связи как единственный сын с отцом и как человек, который проживает день за днем в общине. Après, dans chacune de nos vies et de nos vocations, ces 3 éléments, il y a toujours l'élément personnel individuel, universel et communautaire, mais voilà, vécu selon la diversité de nos vocations familiales, ecclésiales, humaines. И затем можно сказать, что в жизни каждого человека, вне зависимости от его призвания, по-разному сочетаются эти 3 измерения, будь то семейная жизнь, пасторское служение, но всегда присутствуют эти 3 элемента. Еще вопросы? Виктор Аронович. Можно. Дорогой владыка, проблематика вашего доклада очень живая и актуальная, думаю, для всех нас побуждает вот такому вопросу. Не можем ли мы вообще достоинство рассматривать в некотором срезе как категорию позиционную, то есть зависящую от отношений между я, ты, они, он. Возможно, существует, хотя бы в некоторые моменты, такой опыт человеческий, когда перед лицом страданий другого человека, уязвимости другого человека, мне лучше вообще забыть о своем достоинстве. Как говорят,
есть такие ситуации, когда человеку стоит забыть о том, что существует правило добра. Вот. Мне представляется, может быть, я не прав, что человек, который всегда во всех жизненных ситуациях заботится прежде всего о сохранении собственного достоинства собственного «я». Вот. Что это не всегда хорошо. Вот. Иногда может быть возможно такое нравственное забвение собственного достоинства перед лицом уязвимости другого. Вот. Возможно ли такой ход мысли? Спасибо. Merci de cette question. Спасибо за вопрос. Il me semble que je ne pourrais pas aller jusqu'à dire qu'il faut oublier sa dignité parce que notre dignité se réalise dans la rencontre de l'autre. Donc, elle n'est pas une sorte de maintien, qui doit être, ou de quelque chose qui doit être sauvegardé. La dignité se vit et se réalise dans la rencontre, dans la communion, dans la compassion aussi. Мне сложно говорить о том, что возможно забвение собственного достоинства в каком-то радикальном смысле, потому что достоинство стоит мыслить именно во встрече. Оно проявляет и формирует, мое собственное достоинство формируется во встрече. Это не что-то такое, что нужно удерживать, что нужно защищать. Это именно выход к другому. Et que aller vers l'autre, y compris dans sa plus grande fragilité, c'est aller vers l'autre avec tout moi-même. И идти к другому во всей его хрупкости – это идти в полноте самого себя. Dans une conversation ces derniers jours, nous nous disions que un des éléments de la dignité humaine, c'est d'être, c'était un terme latin, romain, en droit romain, compos sui, de disposer de soi-même. В одном из обсуждений в эти дни мы говорили о достоинстве, мы говорили, что одной из его черт является это латинское слово compos suum, то есть располагать самим собой. Disposer de soi-même. C'est uniquement si on dispose de soi-même qu'on peut aller vraiment vers l'autre avec soi-même. Лишь располагая самим собой, мы можем следовать к другому, предлагая самого себя. Il y a une femme, une chrétienne remarquable qui s'appelle Madeleine Delbrel. Есть замечательная христианка, француженка Мадлен Дебрель. Sans doute bientôt béatifiée. Думаю, что в скорости будет процесс беатификации. Elle vivait une vie toute simple dans la banlieue de Paris au XXe siècle. Она жила очень простой жизнью в одном из пригородов Парижа в 20 веке. Et elle disait, elle essayait de dire ce que c'est que aimer. И она старалась высказать, что значит любить. Et elle arrivait à cette définition, aimer, c'est donner soi-même, non pas donner de soi-même quelque chose, mais donner soi-même à un autre pour qu'il soit davantage lui-même. И она доходила до этой формулировки, что любить это значит давать самого себя, не часть самого себя, не что-то от себя, отдавать другому самого себя, чтобы он был, становился самим собой. Donc, si je donne moi-même, je le fais avec ma dignité qui fait partie de moi-même. То есть, если я дарую самого себя, я делаю это с необходимостью, с достоинством, которое является частью меня самого. Не знаю, если это ответ, но спасибо за вопрос. Спасибо. Спасибо.